Привет! В этом видео я покажу, как сделать размывающийся переход до вечерезов. Для начала вставляйте adjustment clip. Здесь я его вставлю на 20 кадров, как обычно. И после того, как вы вставили его, ставите его посередине. И открывайте его во Fusion Page. Но именно 20 не надо ставить. Ну, можете не ставить. По ходу видео поймете почему. После этого нажимаете Ctrl-Shift, пишите сюда Blur. Blur. Выбирайте сам первый. Вначале ставите keyframe, и когда у вас идет переход, тогда ставите keyframe и ставите на 35. И в конце ставите на тоже на 0 идет. Именно 35 можно ставить, можешь 25 поставить, если вам кажется, что это слишком сильно. Да, мне самому кажется, что это слишком сильный блюр. Нажимаете на F или же на вот эту кнопку. То есть бойтесь и нажимаете на эту кнопку. Получается вот такой вот переход. Есть еще и второй переход. Второй блюр. Выбираете первый, ставить, нажимаете Ctrl-пробел и пишите Defocus. Defocus или же просто DFO. DFO. Выбирайте сам первый и вначале ставите size, вводите на минимум, так как и ставите на том месте, где у вас есть переход, на максимум. И в конце тоже ставить на минимум. И здесь можете поиграться с силой вот этих освещений. Вот здесь вот можете поиграться с тем, какой у вас будет блюр. И RedShape. После этого заходите в сплайн, дефокус и обводитесь и снова нажимаете на F или же на эту кнопку. И получается уже вот такой вот переход. В этом переходе нравится то, что вот здесь вот то освещенное место, оно осветляется и убавляется. Можете сделать и без этого. Для этого вам нужно будет убрать Bloom Level на минимум просто. Это будет как обычный Glow, но вы можете с этим прыгаться, но если вы хотите просто блюр сделать, лучше просто обычный блюр, там будет гораздо быстрее. Спасибо вам за просмотр, можете поставить лайк и подписаться.